Перед вами совершенно новая модель электровоза, нового поколения, которая, по сути дела, вдвое экономит электроэнергию. И мы приступаем к полевым испытаниям в Карпатах э, этой модели электровоза. Я думаю, что в течение месяца мы проведем испытания. Самое главное, суть в том, что вместо четырех электровозов... Через Карпатский хребет будут ходить всего два, если испытания закончится успешно. Ну По итогам испытаний мы примем техническое решение и ознакомим общественность с тем, что, э, чем они закончились. Ну, сегодня мы имеем очень старый парк электровозов ВЛ-8, ВЛ-10. Я хочу напомнить, кто не помнит, что ВЛ – это Владимир Ленин. Наши российские коллеги и партнеры сделали очень хорошую работу, большую. Это совместная разработка с немецкой компанией Siemens. Я знаю, что вдвое мы сэкономим наши затраты, увеличим скорость при переходе карпатского хребта.